На тернопільському озері вже стали доброю традицією до дня незалежності цього року. Це кубок Європи із аквабайку, а також відкритий кубок міського голови Тернополя. Беруть участь спортсмени у змаганнях із різних куточків України, а також із за кордону. 長くても行くしとるのか。 Ситуация на Украине вплынула на кількість участников, потому что э, в предыдущей регистрации было заявлено около э, пяти стран, а приехало, к сожалению, только четыре. Вот. И количество, э, если мы ожидали, например, там шесть спортсменов из Литвы, то приехало двое. Если мы ожидали, допустим, э, с Польши спортсменов, они вообще не приехали. Э, я недавно был на международных соревнованиях в Литве, в Вильнюсе. И мне люди реально говорили, что э, им страшно ехать в страну, потому что та пропаганда московская, российская, которая проходит по международным каналам, ну, они искажают ситуацию в нашей стране и запугивают людей. Це не був вже перший заїзд, я виграв його ось тому готовлюсь зараз до другого, ще буде третій. Ось тому все ще попереду. Наша федерація дуже постаралася, то зробила дуже цікаву трасу. У нас такої ще не було. Це аналог в біль вже європейський. приехал из Крыма. Очень люблю Западную Украину и даже умею размывать на украинский мой. Западная Украина – это наша вторая родина, потому что мы всегда здесь проводим летом на аквабайках, а зимой катаемся на лыжах и сноуборде. Поэтому мы очень обожаем Западную Украину, поэтому всем щирым украинцам слава Украина! Нас всегда прекрасно принимают в вашем чудесном городе. Мало того, здесь место просто уникальное с точки зрения проведения водномоторных соревнований. Это практически природный водномоторный стадион. Я много поездил на разных международных соревнованиях и считаю, что вот Тернопольский став ⁇ это одно из самых лучших мест в Европе для проведения водномоторных соревнований. за Кубок Європи із аквабайку триватимуть протягом двох днів 23 та 24 серпня. Подія справді не пересічна, тому обов'язково приходьте. І до зустрічі на телеканалі Тіві 4